згадаємо, з якої точки А ти до мене прийшла, якщо я не помиляюся, то я в тебе вкрала з одного навчання, прямо заставила зайти до мене і сказати, що тут ти зробиш результат. Яка була точка А? А, да, я навчалась на той момент на другому виченні, моя точка А була а 0 з блога. Тож я там питала, що те робити, які там міні мінінебольші продукти запускати, ну, а зарботка у мене там практично не було. Тож ні структури, ні стратегії, ні ни заробітка нічого не було. 0. 0. А що було в мисленні? Ну что, все тяжело, все все не знаю. Все, у меня уже так руки опускались, да, что уже там, пройдя обучение, которое не совсем как бы, да, там мне зашло, что это сложно, это тяжело, мне ничего не получится. И вообще, мне было страшно заходить к тебе в новое обучение. это бы заставило. Ну да, практически да, ты меня заставила это сделать. Прекрасно. Ты на лишь это бы заставила? Нет, я очень тебе благодарна за то, что ты мне сказала, что так не рубы, а рубы вот так. Что так не надо делать, а надо вот так делать. Нет, Саша, я тебе очень благодарна за это. Классно, дуже тебе дякую. Э, расскажи, будь ласка, как это сегодня точка Б без грошей. Точка Б. Ну, я стала уверенней, уверенней в себе. Я стала увереннее со, со своими учениками, стала увереннее с людьми на созвонах, в продажах стала намного уверенней. То есть у меня появилась структура, понимание. Я выросла еще как технический специалист, у меня да, новые знания появились ну, я от твоего обучения получила максимальное количество информации. Я не, не, была прям на многих обучениях, да, но там, где я была, мне есть чем сравнить. Вот, у тебя все понятно, структурно, шаг за шагом, мы идем, да мы ты. Не просто в какие-то моменты, да, было там что-то переделывать, переписывать, заставлять себя, анализировать, но я понимала, зачем я туда иду. Повторюсь того, что ты для меня пример, Пример, как надо делать, пример, как э, из как ты можешь вырасти, да, там из небольшого специалиста, в лидера рынка. Саша, поэтому ты для меня очень большой пример. Даже прием. Окей. Эм, скажи, пожалуйста, что было наивашевое на очане? Прям то, что ты запомнила на все жить, и прям когда тебе что сказала робота, ты прям аж посылала меня в уме. Ну, переписывать мне было тяжело переписывать вебинары, переписывать какие-то уроки, переделывать, да, то есть ты когда сделал, кажется, да, все, да, все, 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 все прекрасно, нет, то есть ты там до идеала все пыталась довести, и мне это было наверное, чаще всего, плюс мое эго там как-то пыталась, в то согласии. так, ставим себя в позицию ученика, все, если ты такой умный, знаешь, там, что ты такой бедный, все, поэтому я как бы, идем дальше. Довольно на том, что ты зашла на учение. Да я с удовольствием Даже в группе я задоволена очень. Поэтому я тем, кто сомневается, либо переживает, либо боится, надо идти к тебе однозначно, потому что на просторах инфобизнеса очень много всяких курсов. Я не говорю, что все плохие, но я знаю, что ты дашь точно результат. Супер, А ты знаешь, заложить как бы от меня 50% от тебя. То есть ты максимально вкладывалась, я тебя так взяла за руки и повела. Пошли сюда. Да, ну, и были непростые там технические моменты, но ты тоже всегда включалась в эти технические моменты, если что-то не получалось настроить, подключить, привязать, связать. То есть ты не всегда находила время, даже если там, я не помню, по-моему, в 9 часов созванивались, не рабочее твое время, но ты все равно находила время, чтобы дать фидбэк и обратную связь. Это очень важно. А не так, типа, ну все, я вам сказала, разбирайтесь там сами, как хотите. Це дуже важливо. Мені було достатньо, якщо це груповий терор, бо дуже бояться йти на групу, бо думають, що в мене там 300 чоловік не буде підтримки. Ні, більш ніж достатньо, Саш. дуже. Мені как якби бы, все було наоборот, мені було в групі зрозуміло все, і коли ти бачиш інших дівчат, вдохновляєшся їх результатами. Мені в групі було дуже комфортно. Супер. Класно. Що ти взяла від мене, як від наставника, роботи зі своїми клієнтами? Слышати людей. Будь ты, может быть, трошки стриманнейший, да, то есть не перебивать, а слушать человека. А, уметь выслушать, ну, быть поддержкой для них, да, включаться в их процесс, не просто на самотек пускать. Если ты видишь у человека, что не получается, то включаться в процесс. Классно. Дети дали план? Что дали по плану? Масштабование. Ну, еще повторить результат, да, того, что я сделала, а, довести до результатов своих учеников, сделать кейсы. І вже потім йти, в... Уже йти далі в масштаб. Плани у мене амбіціоні. Це козірок, як і я, О, понятно. Козірок не паха на полі, так, працювати, працювати. Так ще маленькі питання, Йолка, що, ж хотіла, запитатися? що ж хотіла запитатися? Чи не шкодуєш ти, що ти запустила не той мініпродукт за 200 доларів, чи за 100, а запустила високочековий якісний продукт? конечно, я не жалею. А что ты думала, когда я тебе сказала, что, Таня, ты делаешь фигню с теми мини-продуктами своими? Что ну, думала? Честно, я ничего такого не думала, что правильно или неправильно. Я просто понимала, что я, скорее всего, не знаю чего-то, и мне нужно просто разобраться. Да? Я как бы доверяла твоему опыту, опять-таки, да, там тем кейсам, которые у тебя есть. Думаю, ну, если человек говорит, значит, так должно быть. То есть я, на самом деле, опять-таки, стала позицией ученика, я ничего такого не думала, думаю, ну окей, значит, надо делать просто, надо попробовать по-другому. Ну, я же такой человек, который я уже пробовала, у меня не получалось, но все равно я беру и пробую, я беру и пробую. Делаю работу над ошибками, беру и пробую. Супер, классно. Что порадуешь людям, идти до меня в работу? Идти и не сомневаться, идти и не бояться, идти и инвестировать в себя, потому что э, это, это не трата. Это инвестиции в себя. Однозначно это окупится, однозначно это принесет свои результаты. Поэтому инвестировать в себя нужно 100%. Идти и даже не думать. А что побожающим им, как людина, яка прошла цей Терпение. Терпение, дисциплины и понимание, да, куда они идут. То есть понимание, зачем, терпение, дисциплина, однозначно будет результат. Но тут кропотливая работа, выстраивание стратегии. Доверие и лояльность со своей аудитории, это нужно над этим поработать. Тут без этого никуда, никто не, не, ну, за тебя это не сделает. Но когда у тебя есть терпение, дисциплина, пошаговый план, твоя поддержка, то все будет добры.